Друзья, всем привет! Меня зовут Сергей Полянский, и сегодня я забежал к ребятам в магазин «Мир музыки», чтобы затестить гитары Sire. Как вы видите, у меня здесь 3 классных стратика, так что я думаю, что будет интересно. Поехали! Итак, давайте поближе посмотрим, что же тут у нас есть. Очевидно, что это 3 страта, но они разные. Один из них у меня в руках, у него 3 сингла, остальные же 2 немножко с другим набором датчиков. Здесь 2 сингла, 1 хамп, и у одного есть даже очень классный кленовый топ. Мы обязательно эту гитару чуть позже посмотрим и послушаем. В целом хочу отметить то, что я, например, для себя отметил сам, это то, что это хорошие, классные гитары по относительно невысокой цене, они реально клево сделаны. Корпуса этих инструментов делаются из ольхи, грифы сделаны из печеного клена, и накладки на гриф также сделаны из печеного клена. И мы здесь с ребятами угорели немножко, что по цвету они отличаются. Это примерно, в общем, сравнение было с тем, как делают стейки, то есть, да, medium done, well done. В общем, чуть-чуть темнее накладки, чем сам гриф. Мне, честно говоря, очень нравятся грифы из этого материала, потому что они как-то прикольно ощущаются, не так, как обычные кленовые грифы, и то же самое касается и накладки. Плюс здесь есть локовые колки, тремоло на 2 винтах. В данном случае у нас классический тембр-блок, стратовский, ручка громкости, 2 ручки тона, 5-позиционник. Ну, в общем, все, что должно быть на настоящем страте. И по звуку сейчас мы с вами услышим, что, в принципе, всем любителям страта, я думаю, зайдет этот инструмент. В общем, классический страт с 5 позициями, с 5 разными звуками, которые, в общем-то, достаточно всем, наверное, знакомы, так или иначе. Так что всем, кто мечтает купить себе хорошую гитару, хороший страт, но не обладает какими-то там заоблачными бюджетами, могу точно посоветовать, по крайней мере, ознакомиться поближе с данным инструментом. Сейчас, наверное, пришло время послушать что-то с хамбом. Как вы видите, у меня в руках следующая гитарка классического цвета Sunburst. Спецификации абсолютно такие же, кроме набора датчиков. Да, здесь у нас уже хамбакер сингл-сингл, так называемый Fat Strat. Это гитара, которая, на мой взгляд, может увеличить ваши звуковые возможности за счет того, что здесь есть хамбакер. То есть, во-первых, будет меньше фона, точно, и, во-вторых, она будет более плотно звучать на дисторшене. И плюс ко всему, 2 сингла могут дать нам то, что дают те же самые 2 сингла на гитаре с набором из 3 датчиков, из 3 сингловых датчиков. Давайте послушаем, как звучит этот инструмент. Очень многим нравится именно это положение, так называемое 4-е или 2-е. Лично мне оно тоже очень нравится. Клево, что в одной гитаре сочетается такое большое количество различных звуков. Соответственно, вы можете ваши музыкальные задачи решить с помощью
одного инструмента. Послушаем, как звучит это положение звукоснимателей. Классный тоже страт. В общем, мне очень нравится, что ощущения, которые возникают при игре на этом инструменте, они, в общем, зная, что инструмент относительно недорогой, они, в общем, никак не ассоциируются с какими-то, с чем-то, в общем, дешевым и недорогим. Потому что играть на этих инструментах действительно очень приятно. Предлагаю затестить, как на чистом звучит гитара с кленовым топом. Может быть, будут какие-то отличия? Да, этот вообще чуть по-другому звучит. Это за счет все кленового топа, потому что кленовый топ делает гитару дороже и лучше. Круто флажолеты звучат. У меня создалось впечатление, что она как будто бы поярче, чем предыдущий.
Да, в общем и целом, наверное, действительно, эта гитара, можно сказать, самая вот топовая из этих трех, на мой взгляд, да, по звуку. По внешнему виду, конечно, на вкус, цвет все фломастеры разные, но мне нравится. Выглядит хорошо, чувствуется хорошо, звучит хорошо. Клевая гитара, так что да, могу посоветовать, попробовать точно всем. Давайте посмотрим, может ли эта гитара выдать нам хай-гейн, а может быть даже что-нибудь потяжелее. Прикольно. Мне кажется, даже в руках супер-мега-металлистов эта гитара вполне себя будет хорошо чувствовать. Просматривая какие-нибудь видосы студийные различных музыкантов, можно видеть, что нередко они играют на каких-то других инструментах, нежели чем, например, на живых концертах и на сцене. И часто бывает, что очень многие, вот, например, вы не знаете, но очень многие даже самые тяжелые альбомы и тяжелые песни нередко записываются именно на стратах, что, на мой взгляд, не очень удивительно, но в целом, наверное, не всегда у людей как-то соотносится картинка стратокастера, да, то есть страт — это что-то такое, наверное, более какое-то блюзовое, что-то, да, полегче, нежели чем какой-нибудь там ультрахогейновый модерновый металл, но тем не менее классический страт вполне себя уютно чувствует и в мире тяжелой музыки, как мы тоже с ребятами обсудили, Андрей Целовальщик, Андреас Кисер из группы Sepultura, вот, на протяжении всей своей карьеры играет почти всегда исключительно на стратах. Потому что это реально так. То есть я сам пробовал. Мне больше всего реально нравится звучание вот каких-то классических тем, типа там стратов, телеков. И фиг знает, почему они прям сразу ложатся в микс как надо. Вот. Но единственное, да, наверное, не всегда, как-то не у всех, наверное, там со сценической стороны зрения соотносится картинка стратокастера, да, какого-то там, металла в данном случае, да, потому что, не знаю, наверное, я все-таки ассоциируюсь как-то более с какой-то тяжелой историей, но, на мой взгляд, это даже прикольно, когда ты играешь на таком, в общем, не совсем стандартном для этой музыки инструменте, я имею в виду визуально. Вот, а он выдает просто самый жир, который может существовать. Текс.
Ну-ка, что ты там можешь у нас? Тоже очень ровный инструмент, читаются все атаки очень хорошо. Я думаю, что в миксе будет абсолютно такая же картина. Прикольно. Ну, и можно, чтобы уж окончательно завершить эксперимент, послушать, как будут синглы звучать на перегрузе. Мне вот этот показался чуть-чуть гуще. Да. Вот с Калиновым он такой, он как бы... Там может быть побольше атаки, но как будто тело чуть-чуть поменьше на 10. На чистом мне почему-то он больше. Наверное, просто за счет того, что он ярче звучит, и у нас так уши, наверное, устроены, что мы любим, когда все понятно. Классический сингловый твэнк. Прикольно.
Тоже классно. Все, в принципе, инструменты чем-то друг на друга похожи. Ну и, соответственно, конечно, отличаются эти два точно, потому что у них есть хамбы. Между собой-то они отличаются, в общем-то. А, конечно, от этой гитарки тем более. Ну, я имею в виду в бриджевом положении. На мой взгляд, все они могут точно собой закрыть, по крайней мере, точно то, что требуется от стратов. Конечно, на остальное надо же смотреть по конкретным каким-то музыкальным задачам, вот, по конкретному миксу. Но я уверен, что в качестве хорошего точно инструмента, недорогого, если, еще раз повторюсь, нет какого-то там большого бюджета, то эти гитарки точно будут классно чувствовать себя в ваших руках. Да, самый прикол, то что если вы обратите внимание на гриф, тут, конечно, написано, есть надпись Sire, но она очень маленькая, а большая надпись гласит Ларри Карлтон. То есть можно сказать, что это какие-то, наверное, подписные модели Ларри Карлтона, хотя Ларри Карлтон обычно, конечно, ассоциируется больше с немножко другим инструментом, с ES-335, но, тем не менее, даже на гитарах, на которых написано Ларри Карлтон, можно, в общем, выжимать максимальный металл, если нужно, но и как бы что-то полегче тоже можно играть. Друзья, обязательно оставляйте ваши комменты. Возможно, кто-то из вас уже пробовал эти инструменты, играл на них, и уже у вас есть какое-то ваше сложившееся мнение. Обязательно оставляйте комментарии под этим видосом. Подписывайтесь на соцсети, на YouTube-канал, и до следующих встреч. Пока!